Всем привет! У нас сегодня автомобиль Ford Fiesta 2015 года, 1.4 двигатель. Делали диагностику ходовой, потекшие амортизаторы. Сегодня будем менять передние амортизаторы. Поднимаем машину на донкратах передок, снимаем колеса. Итак, сняли мы колесо. Здесь вот болтик, откручиваем крепление, получается, шлангочки. И с этой стороны отстегиваем проводок датчика ABS. Так, вот мы шланг открутили, отстегнули провод, откручиваем стойку стабилизатора. Так, стоечка у нас откручена. И затем откручиваем крепление самого амортизатора. Так, открутили, достаем болты. Все, здесь у нас готово. Теперь откручиваем сверху. Сверху вот у нас здесь крепление 3 гайки. Есть вариант помучиться, открутить вот там внутри гаечку, не снимая вот этот пластик. Либо, чтобы было легче, снять этот пластик и быстро открутить гайку. Вот мы откручиваем, не снимая пластик. Ключик одевается, в принципе, и вот так можно ее быстренько открутить, если ничего не закиснет. Вот мы вот так открутили и достаем амортизатор на перепаковку. Итак, вот у нас потекший амортизатор. Вот такими стяжками сейчас будем стягивать пружину и распаковывать амортизатор. И вот у нас новые амортизаторы вместе с опорными подушками, подшипниками. Все, перепаковываем, будем ставить новые. Так, и вот так вот у нас выглядят амортизаторы, новый, старый. Сейчас собираем обратно. Будем устанавливать новую опору с пружиной на новый амортизатор. Вот так выглядит новый запакованный амортизатор. Устанавливаем на место. Так, вот у нас здесь 3 гайки наживлено. Здесь мы все болты помазали, тоже понаживляли. Стоечка стабилизатора, шлангочка и проводочек. У нас единственный нюанс: автомобиль американский, амортизаторы стандартные ставятся европейские. У нас вот не хватает отверстия под проводочек одного. Но в принципе мы этот пластик снимем. Провод у нас до колеса здесь нигде не будет доставать. Это не критично. Теперь все обтягиваем полностью, все везде. И в принципе все. Так, мы все обтянули. И теперь можно устанавливать колесо.
Итак, колесо обтянуто. И сверху мы тоже не забыли обтянуть. Все нормально, все хорошо. В принципе, здесь мы амортизатор поменяли. На второй стороне точно так же аналогично. На сегодня все. Всем всего доброго. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И не забывайте писать комментарии, будем общаться, если есть какие-то вопросы. Все, всем пока.